Всем привет! С вами Маша и это канал MaryHappy. Недавно я проводила голосование в инстаграме на предмет обзора и победила Мяулодия. Голосование на игрушку следующего обзора уже в моем профиле. Заходите и участвуйте. Ссылка в описании. А сейчас встречайте обзор на кошку Meowlody из коллекции «Монстрические каникулы». Я уже упоминала, что в этой коллекции 3 куколки: Jennifer, Спектра и Мяулодия. Интересно, почему у Курсифона нету? Может, ее оставили исправлять двойки? Какие же красивые арты на коробке! Посмотрите, какая у нее хитренькая мордочка. Возможно, она что-то задумала. А сейчас мы это и проверим. В школе монстров нужен приз. Ну, давай! Нет ли перевод программы? Ай-ай-ай! Ну что, пора тебе на свободу, Мяулодия. Ты и так уже засиделась. Да. Защита от детей. Мяулодия светленькая кошечка с белой мордочкой и светлыми волосами. Сами волосы собраны в конский хвост и очень-очень мягкие, но можно разглядеть характерную для нее прядь с темными полосками, которая очень-очень сильно залачена. На голове украшение что-то вроде ободка, но на мой взгляд больше похоже на кокошник, только из цветов и рыбных скелетиков. Эта киса очень сильно любит рыбку. Также в одном ушке длинная сережка в виде скелетика рыбки. Она немного отличается цветом от кокошника, и ее с трудом можно вытащить. Макияж у этой кошки выглядит спокойным. Возможно, от того, что бирюзовые тени не очень хорошо видны на серой шерстке. Реснички длинные сверху и снизу. А посмотрите, какие у этой кошки глаза. Желтые, выразительные, большие. Носик черненький, а губы окрашены в красивый яркий цвет. На шее массивное ожерелье выполнено также в виде костей, в цвет кокошника. Выглядит очень красиво. Обе руки украшают браслеты, цвет сережки. Один украшает кисть, а другой локоть. Обе кисти в агрессивном жесте. На правой ручке и на левой ножке белые полоски. Платье у Мяулодии очень красивое, черное, с оранжевыми, белыми и желтыми узорами. Все те же рыбьи скелеты, косточки и еще царапки. Босоножки у этой кошечки просто отпад, на высокой банкетке с перепоясанками вокруг щиколоток, закрытой пяточкой и открытым носком. Все украшения выполнены в виде костей. Мне кажется, Мяулодия готова к отдыху. На сегодня все. Чтобы не пропустить новые видео, подписывайтесь на мой канал. А мы с Мяулодией побежали на дискотеку. Отрываемся! Также не забудьте проголосовать за игрушку следующего обзора в инстаграме. Пока-пока! Я еще никогда не говорила так много слова Кости. Спасибо.